Я долго не хотела выкладывать это видео. Я хотела, чтобы вы увидели всю историю от начала до конца в хронологической последовательности. Пережили со мной все эти эмоции, прошли весь этот путь. Но так как в самих поездках я просто физически не успевала монтировать, то это дело затянулось, и сейчас уже Новый год буквально вот через пару дней. И никому не интересны летние путешествия, так что с треском в сердце я откладываю продолжение. Тем более, что мне самой сейчас хочется уже погрузиться в создание совершенно другого контента. Итак, давайте же начинать новую историю. Ну и начнем, пожалуй, с пролога. Почему мы все-таки вернулись и решили начать новую жизнь? Как вы помните, весной мы отправились в большое путешествие без обратного билета, целью которого было понять, что мы вообще хотим от этой жизни, чем мы хотим заниматься и попутно искать лучшее место для жизни. Зачем нам это нужно было? Да просто потому, что в какой-то момент мы зашли в тупик и подумали, что только большое путешествие поможет нам встряхнуться, расширить кругозор и понять свои собственные желания. С того момента прошло полгода, за которые мы пожили в 3 странах, и есть полное ощущение того, что мы прожили несколько разных жизней. Мы познавали много нового, видели много красивого, проходили через огромное количество трудностей, и, конечно, все это не могло остаться бесследно. Мы получили огромный опыт в различных областях жизни, и самое главное, мы поняли, чего мы хотим. Да-да, миссия выполнена, получается. Но это не причина, по которой мы вернулись. На самом деле мы хотели отправиться в Азию и тусить там до конца года, но мы устали. Да, мы правда хотели поехать дальше, и несмотря на то, что нужна была везде вакцина, мы искали способы сделать ее или въехать без нее, но потом просто поняли, что мы не вывезем всего этого. Помимо этого, есть еще целая стопка причин. Начиная от того, что из нас начал сыпаться песок, и нужно бы сходить по врачам, вырвать зубы мудрости наконец-то. Заканчивая мелкими делами, которые накопились за время нашего отсутствия. Ну и без неприятностей здесь тоже не обошлось. Наш песик, который жил у своей крестной Ани, очень сильно заболел, и мы даже чуть его не потеряли, но он справился. А Аня теперь наполовину седая, и, мне кажется, никогда не согласится завести собаку. Из этого всего у нас сложился прямо совсем очевидный путь. Это вернуться домой, забрать песика, сделать все дела, а потом ехать в Питер, осесть, подлататься, наладить режим, рабочий график, прийти в себя и, наконец-то, начать заниматься тем, чем мы хотим. К чему как раз мы и пришли во время путешествия. Пока что я, конечно же, не расскажу, что это будет, но то, что я могу рассказать, это то, что в январе мы собираемся обустраивать наш кабинет, в который я сделаю свою небольшую студию, и, наконец-то, у меня будет время заниматься ютубом, монтировать видео, и поэтому мы будем видеться с вами чаще. Так что все только начинается, и действительно у нас начинается совсем новая жизнь с чистого листа, в новом городе, с чистой головой, с пониманием того, что действительно хочется. Я даже не знаю, стоит ли объяснять, почему мы выбрали именно Санкт-Петербург. Ну, если стоит, напишите в комментариях. Кстати, стоит упомянуть, что в Петербурге я прямо впервые и сразу же приезжаю сюда жить, и сейчас расскажу вам о том, как прошли наши первые 2 месяца здесь. Итак, первая неделя. Мы поселились на Ваське у друга, гуляли, тусили вместе, было классно, и параллельно мы искали жилье. Нашли жилье мы случайно, и нам несказанно повезло. Без агента, почти в центре, только что после полноценного ремонта, то есть здесь никто еще не жил, и пустая. Да, мы просто мечтали заняться обустройством своего собственного гнездышка, так как нам нравится, и просто увидев эту квартиру, мы не смогли от нее отказаться. Но надо сказать, что первый месяц жизни без мебели был полон трудностей, факапов, жесткой беготни, нервотрепки, и под конец у меня дергались аж оба глаза. Тогда у нас наконец был стол, стулья, диван и кровать,
То есть все для такого базового проживания. Наконец-то получилось выдохнуть, прийти в себя и набросать планы на Новый год. С начала декабря случился дикий прилив сил, неожиданно новые планы на Новый год, снег, много снега и самый холодный за 100 лет день в Питере. А вот в середине декабря пришло потепление, весь снег растаял, а с ними и планы на Новый год. Да, все отменилось, и в совокупности с усталостью это ударило по мне диким разочарованием и стрессом. Снова. И, конечно же, это все сопроводилось полосой мелких неудач, которые просто добивали меня одна за одной. Сейчас уже конец декабря, я уже почти полностью успокоилась, сходила на свой любимый балийский массаж, настроение тоже уже улучшилось, оно новогоднее, классное. Даже несмотря на то, что работы и дел нереально много, весь этот предновогодний кипиш, и мы вообще ничего не успеваем. Но я уже снова переключилась на то, что мы будем праздновать Новый год дома уютненько вдвоем, будем гулять по Питеру, отдыхать, расслабляться, детокситься, наверное, от всего вообще, от работы, от дел. Так что мы уже с нетерпением ждем Нового года и каникул. Ну и это были все новости к этому часу. Это видео было больше вводное, такое как то самое, когда мы переехали в Батуми, чтобы вы были в курсе всей предыстории. И я надеюсь, что мы еще увидимся в этом году. Пока-пока!